Я был возлюблен в вечеру надежной музыкой гуру, что из трек-списка не сотру. Томим инерцией восторга, что не проходит поутру. Я пребывал в пространстве дум, я был один, не место двум, там, где мерцает бодрый ум, в мышленье Бога откровенном и в сверхсознание саду. Окно закрашено плотней, но что поверхностное ей, словно решетка из ветвей, что ей поверхностная краска, игрушки ей замки дверей. Не ждал и ждал ее шагов, не знал и знал стук сапогов от трансцендентных берегов. К моим пришел ее корабль от Бога, а не от богов. Уселась тихо предо мной, молчал и я, как был немой, надеждою нечая мой, забыв стряхнуть очарование, забыв язык когда-то мой. О Боже, в облике звезды пришла ты в темные ряды, сквозь фибру чистую воды, бетонных девятиэтажек, и что же, в небе не лады? Проговорил я, наконец, но совладавши не вполне с, хотя и не старался, нет, не справившись с очарованием, уж больно мил небес гонец. Она не враз дала ответ, хотя в улыбке был привет, но проще на страницах вед мне разбирать Деванагари, чем в ней загадочный просвет. «Скажи хоть девушкой зачем?» — спросил я у нее затем. «Ведь это общее и с тем, муз женский облик у поэтов, избегнем замкнутых систем». Отверзла ныне же посыл. О, Тельсар, Тельсар, у росы, неужто признаки попсы, ты видишь, коли она сырая, и хочешь без волос косы? Я усмехнулся добро. Да, я соглашусь с тобой, звезда. Ленорою зови, тогда ты в память вызовешь стремление, которым Эдгар меня ждал. Ну хорошо же, хорошо. Но ведь не в праздности пришел ко мне гонец небес. Еще нигде такого не бывало. Не будь сей мыслью обольщен. Я здесь спросить на чистоту. Зачем ты сетью на лету не эту, так неважно, ту ассоциацию арканишь? Ты не живешь в простом быту. Мой милый друг, мою любовь дрожащая откроет бровь. Но твой поток, ведь это стровь, поток слепых ассоциаций, питает разве смысла кровь? Тобой возлюблен перевод, не слишком ли? Тобой в обвод направлен мыслей стройный свод, где за событием события, ужель тебя он не влечет? Так, без коверканья имен, под шелест ласковых знамен, я не был серостью клеймен, но искренне с участием спрошен, и смех в вину мне не вменен. Расхохотавшись, молвил я: «Ленора дивная моя! Мне, право, не видны края, причины следствий, но я знаю, что я пишу, упокоя. Вопросы жгущие ответь,
Мне не писать, мне нужно петь. Ассоциаций хаос средь отрывков, без регистра связи, без связи внешней. Но смотреть необходимо вглубь, есть связь. То внелогическая вязь, и проще обозваться грязь, но я их танец понимаю и наблюдаю, умилясь. Мне так отраден танец их, ассоциаций молодых, всех до последней мне родных. Уже не внимешь ты, Ленора, и не полюбишь их чудных. Она смотрела на меня, чуть на бок голову склоня, и мягкость трепетную храня, тревожась так проникновенно, как словно суть мою граня. Мне трудно, Тима, трудно мне. Они одна другой странней, они моей привычки вне. Ты их сплавляешь безрассудно, они громоздкие. Ты ведь не... Нет, просто чувствую все так. Ты убежденный холостяк, ведь отметаешь форм костяк. Она сказала, улыбнувшись: ну, а лицо тебе пустяк? Так редко что-то пишешь ты от первого лица. Мосты к себе заваливаешь ты. Чего же ты боишься, Тельсер? Ведь первым бодрый нашатырь. Опять все так. Бодрит оно. И я не против. Но вот, но... Ты понимаешь, мне кино от третьих лиц приближне к Богу. Я... абстрагирует оно. Меня все время тянет ввысь, пнуть себя любия корысть, увидеть с высшей точки грызь. Прости, опять я начинаю. Вернее всего же поднялись над эго третьих лиц поры. Она молчала до поры, рукой лаская слой коры, что кожей мне служил на пястьях. Ты говорил, мои стары. Типичен образ музы мой, любимый. Хочешь, мой любой, приму я образ. И собой я отражу воображение. Ленора, обратись травой, покрывшей мелкою конвой сверхэллиптический прибой, висящий сферой сам собой, светящий густо фиолетом с зеленою травой борьбой. И обратилась Симона, сказала: Тима, вот, жена, неужто в облике нужна? Тебе жена нужна такая? Раскокоталась тут она. Все-все, молчи, забудь, милы. Твои обрывки мне милы, хоть не прикаянны, не злы. Отрывочки, клочки из строчек, из-под абстракции полы. Она влилась в меня водой и проросла в меня травой. Сверхэллиптический прибой светился густо фиолетом, насквозь тот день пропах судьбой.